Чи можна вже впевнено казати, що Миля и Алиїв помирились? Это началось, да, от этого? Я думаю, да, потому что когда мы виделись с Профаном, когда мы играли, не видел того, что он хочет общаться. Но пришло время, мы опять созвонились, типа, я его пригласил на твич. Ну и после вчера я уже окончательно понял, что мы нормально. Он сегодня звонил мне уже в 10 утра башка болит. <laughs> Я уже второй день хожу, улыбаюсь. Я ну, к этому шел 7 месяцев или 8. Добивался этого там, там всеми правдами, неправдами. Он знает. И там много нюансов выяснилось. На самом деле, когда мы, мы говорили не на камеру, он же говорил, что ушла, что ты там играешь, там, где то где там Милевский играет. Смотрю, человек уже за профан бегает такой довольный, дает свою диагональ. Мы вчера с ним на Твиче об этом вспоминали. Ты видел? Говорит, какое диагональное вам, А с углового подачи. Ой. Я просто у меня живот до сих пор болит. Я очень рад, что.